Предлагаю вам пинетки-ботиночки с новым дизайном. Смотрите, как они выглядят спереди. Как выглядит подошва. Здравствуйте, уважаемые подписчицы и гости моего канала. Пинетки-ботиночки для малыша, выполнены в 3 цветах. Основной цвет нежно-кремовый, розовый и темно-коричневый, как контрастная нить. Подошва розового цвета, на ней также темно-коричневая линия. Сразу замерю, чтобы вы представляли, какой размер. 10 сантиметров подошва. Пяточка 4, пальчики 5. Задняя часть. Высота до бортика 5 сантиметров. Бортик до платформы 2 сантиметра. Глубина мыса 3 и ширина мыса 4,5. Вот такие ботиночки я хочу вам предложить сегодня. Если вам понравилась такая модель, оставайтесь вместе со мной и вяжите вместе со мной. Буду очень рада за ваши комментарии и за вашу подписку. А я начинаю. Немного о материале. Основной цвет это нежно-кремовый цвет. Вот в такой маленькой бобине. В 50 граммах 167 метров. 100% хлопок. Второй цвет это розовый цвет. Толщина нити одинаковая. И для вышивки темно-коричневый. Понадобится очень мало такой пряжи. Это мулине. Подойдет любая пряжа, которой можно вышивать. Для вышивки потребуется игла. Я беру иглу с неострым концом, для того, чтобы удобнее было вышивать. Между вязаными стельками у меня будет вот такая фетровая прослойка. Прослойка 2 мм. Для основного вязания я буду использовать крючок номер 2. Для того, чтобы поднять тонкие петли, спрятать остатки пряжи, я использую крючок меньшего размера. 2 маркера. Люверсы на 3 мм. Это металл, он с рисочками. И при придавливании происходит деформация, и насечки разбегаются в разные стороны. Я использую щипцы. Это специальные щипцы для люверсов. Эти щипцы предназначены для размера на 4-4,5 мм. Вязание ботиночек начинаю с подошвы. Подошва у меня уже связана. У меня их 2 вязаных и 1 прослоечка. Подошвы одинаковые по размеру. Начинала я вязать с 17 воздушных петель. По окончанию работы 72 петли. На моем канале достаточно много видео по вязанию такой подошвы из 17 воздушных петель. Важное замечание. Подошву я начинаю вязать сбоку, поэтому она у меня не симметричная. Симметричная подошва это когда вот по центру пятки набирают и вяжут. Я вяжу сбоку. Если вам подходит такой вариант, то можете использовать видео, которое у меня на канале. Фетровая прослойка, я уже говорила, она 2 мм. Она будет располагаться между подошвами вот таким образом. Внутренняя часть это кремовая часть. Вот она. Внешняя часть это розовая. Приступаю к вывязыванию бортика. И начало вывязывания бортика это будет нулевой ряд. Я его за ряд не считаю. Он дает возможность перехода с одной плоскости в другую. Лицевой стороной, вот она лицевая сторона, на изнаночной стороне у меня остатки пряжи, я их не отрезаю. Лицевой стороной разворачиваю сначала ко мне, начинаю с середины пятки, а значит крючком отмечаю середину пятки, разворачиваю на изнаночную сторону. И в рядом стоящую петлю вкалываю вновь крючок, и у меня образовывается вот такой уголочек. Беру нить, провязываю 2 петли вместе, закрепляю. Вторая петля становится первой, и это будет постоянно повторяться. Вкалываю крючок во вторую петлю, она теперь уже первая. И в рядом стоящую петлю. Образовывается уголок, провязываю вместе, столбик без накида. Вторая петля становится первой, вкалываю крючок, в рядом стоящую петлю, появляется уголок, провязываю вместе, столбик без накида и так далее. У меня получается 2
открытых ряда. Первый ряд это со стороны подошвы. Этим петлям я буду привязывать подошву вторую. А вот с этой стороны у меня вновь открытые петли. Следующий ряд с открытыми петлями. Этот ряд на продолжение бортика. Нулевой ряд я провяжу самостоятельно до конца и покажу вам следующий этап работы. Я связала нулевой бортик, соединила его и теперь приступаю к вязанию основного бортика. Он у меня состоит из 6 рядов. 5 рядов связаны без изменений. Это значит останутся также 72 петли. И в шестом заключительном ряду я убавлю на передней части 4 петли. Это значит по окончанию бортика будет 68 петель. У меня на бортике два цвета. Первые два ряда я связала кремовым цветом, потом два ряда розовой нитью, если вы будете вязать для девочки. И последний ряд, пятый, у меня также кремовым цветом. Я говорю вам пока о 5 рядах, которые вяжутся без изменений. Я провяжу это самостоятельно, все 5 рядов, провяжу розовой пряжей и покажу вам заключительный 6 ряд. Я провязала 5 рядов в высоту, 2 полоски, кремовая, розовая и вот заканчиваю кремовой. Я начала 6 ряд, но в 6 ряду, это последний заключительный ряд, я буду убавлять 4 петли. По косичке, по началу вязания подошвы, прямо вот так ровненько складываю. И с двух сторон откладываю по 10 петель. Мне нужно отложить 20 петель, это значит с каждой стороны по 10 петель. В работу вступают маркеры. Теперь считаем 2, 4, 6, 8, 10. Вот где-то вот тут, да? Теперь посмотрим с другой стороны. Наметим 2, 4, 6, 8, 10. Обязательно проверяю. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 петель от маркера до маркера. Маркеры в работе не участвуют. Это классический способ, я думаю. 6 заключительный ряд я уже начала. До маркеров никаких изменений нет. Столбики без накида. Довязала до маркера. Маркер снимаю. Петлю под маркером провязываю. И со следующей петли буду убавлять. Мне нужно сделать 4 убавления. Интервалы между убавлениями 4 петли. Беру за полупетлю, вкалываю крючок в полупетлю. Прямо в серединке раскалываю петлю. Первый раз и второй раз провязываю вместе столбик без накида. Интервалы между убавлениями 4 петли. 1, 2, 3, 4 и вновь убавление. Два убавления уже есть, и мне еще нужно 2 убавления сделать до маркера. Я провяжу это самостоятельно до конца и покажу вам следующий этап работы. Вот связала полностью бортик и вновь в работе маркеры. Сорвала крючком лак, придется так дописывать. Отметила центральные 32 петли. Петли под маркерами в работе не участвуют. Это будет передняя часть для мыса и для продвижения. Вот для этой части как раз. 32 петли. Начну вязание центральной части с 8 петель. 32 минус 8 будет 24. 24 петли это на 2 стороны, значит по 12 с двух сторон. Начинаю вязание с 13 петли. 2, 4, 6, 8, 10, 12 с 13 петли. Вязать буду за полную петлю. Первая петля. Подготавливаю остаток пряжи, чтобы первый ряд был полностью одинаковой толщины на все 8 петель. Закрепляю и из этой же петли вывязываю петлю. 1, подтягиваю, одновременно ввязываю остаток пряжи в вязание. 2, 7 и 8.
И с другой стороны проверяю также количество петель, чтобы у меня была ровно середина. Так как я с 13 петли начала, значит здесь 12, здесь с этой стороны также должно остаться 12 петель. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Все отлично, я ровно на середине. Продолжаю вязание. Следующие 2 петли соединительные. Первая соединительная петля и вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание без петли подъема. Нитью перекрываю первую петлю. Вот. И со второй петли начинаю вязать за полную петлю. 1, 2, 7, 8. И появилась 9 петля. С другой стороны разворачиваю крючок таким образом, чтобы он с лицевой стороны вошел как раз во внутреннюю сторону. Подхватываю нить, первая соединительная петля, и таким же способом вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание без петли подъема. С лицевой стороны уже хорошо видно. Вот она петля, первая петля. Я имею в виду открытая. Вот она открытая петля, первая петля провязанная и вторая. Так как я прибавляю петли, а мне нужно прибавить до 12 петель, я буду вязать со второй петли. 1, 2, 9, 10. У меня уже провязано 10 петель. Мне нужно на центральную часть 12. Вяжутся они аналогично. Я провяжу еще 2 петли, прибавлю 2 петли и покажу вам следующий этап работы. Итак, я набрала нужное количество петель на середину и теперь буду продвигаться к маркерам. Точно так же провязываю первую соединительную петлю и вторую соединительную петлю. Разворачиваю вязание без петли подъема. Нитью перекрываю первую петлю, вторую петлю пропускаю и начинаю вязать с третьей петли. 1, 2, 10, 11 и 12. У меня осталось прежнее количество петель, которое набрала на середину, и больше я прибавлять не буду. С другой стороны точно так же подбираю первую, провязываю соединительную петлю и точно так же, таким же способом вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание на лицевую сторону. Открытая петля, первая провязанная петля, вторая провязанная петля. С третьей петли я начинаю вязать, так как количество петель на середине мне больше не нужно прибавлять. Мне должно остаться 12 петель. Потихонечку формируется передняя часть. У меня остались еще открытые петли. Их должно быть 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я провяжу самостоятельно 2 ряда. И когда останутся с двух сторон 4 открытые петли, я вам покажу следующий этап работы. Они вяжутся немножко по-другому. С каждой стороны у меня осталось по 4 открытые петли. И теперь я их буду провязывать не за полную петлю, а раскалывать петлю за заднюю стенку. Первая соединительная петля и вторая соединительная петля. Принцип остается тот же. С третьей петли провязываю середину. А при таком методе у меня появляются половинки петель. Вот они. Мне они будут нужны при вывязывании задней части пинетки. Я провяжу это самостоятельно до маркеров и покажу вам следующий этап работы. Продолжаю вязать дальше высоту, так как мне нужно сформировать язычок. Для язычка я добавлю с каждой стороны по одной петле, чтобы у меня было 14 петель. Из первой петли провяжу 2 петли и из последней. Если считать парами, то у меня уже провязано от вывязывания передней части 6 пар или 12 рядов. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для того, чтобы связать язычок, мне также еще надо 12 рядов или 6 пар. Значит, от начала и до окончания язычка мне нужно провязать 20
4 ряда или 12 пар. Язычок прямой, поэтому сложностей никаких не возникнет. Я его провязываю, и когда по окончании 12 ряда я его обвязываю со всех сторон, чтобы с каждой стороны были ровные края. Я думаю, эту работу можно выполнить самостоятельно, так как в этой работе никакой сложности нету. Я провяжу язычок самостоятельно и покажу вам следующий этап работы, как я обвязываю или начинаю обвязывать заднюю часть пинетки. Я провязала язычок до конца, обвязала его. Посмотрите, как аккуратно смотрится. Я не думаю, что у вас это вызвало какие-то сложности. Заворачиваю его и приступаю к вязанию задней части пинетки. При вязании передней части пинетки я оставляла 4 полупетли. Вот они. Первая, вторая, третья, четвертая. Первую полупетлю я пока оставлю свободной и начинаю вязать со второй полупетли. Закрепляю и из этой же петли провязываю вновь. Одну петлю формирую. Вторая полупетля, одновременно ввязываю остатки пряжи. Третья полупетля. Теперь я вышла на полные петли и буду продолжать вязание столбиками без накида до другой стороны, до обратной стороны. Вот этой. Переходя на другую сторону, также не забуду провязать 3 полупетли и последнюю петлю, четвертую, здесь она будет четвертая, оставлю. Я довяжу это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Я провязала первый ряд, закрепляю и приступаю ко второму ряду. Второй ряд — это четный ряд. Значит, во всех четных рядах, это второй, четвертый, я буду провязывать немножко по-другому. Я буду убавлять петли. Есть два варианта. Это когда вот таким образом убавляют. Мне такой вариант не очень нравится. Здесь образовывается узелок, поэтому мне нравится более мягкий вариант, как я его называю. Я пропускаю одну петлю и со второй петли начинаю вязать. Вот таким образом. Петля, которую я пропускаю, она сжимается, и поэтому ее абсолютно не видно. И вязание очень мягкое, без узелков. Вот посмотрите внимательно. С другой стороны, точно так же предпоследнюю петлю пропускаю, последнюю петлю провязываю. Мне нужно провязать 8 рядов в высоту. В каждом втором, четвертом и так далее рядах, в четных рядах я буду убавлять с каждой стороны по одной петле. Я провяжу это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Провязала заднюю часть пинетки 8 рядов или 4 пары. 1, 2, 3, 4. Теперь вытягиваю большую петлю, пропускаю ботиночек через эту петлю и затягиваю, делаю узелок. Предварительно смотрю, чтобы петля у меня была такая же по размеру, как и все остальные. Теперь мне нужно обвязать вот эти края и, соответственно, буду вверх ботиночка и с другой стороны, для того, чтобы сделать края ровненькими, так как я уже делаю подготовку для того, чтобы делать дырочки для шнурков. Для этого я использую последнюю петлю, вернее полупетлю. Вот она с этой стороны, она у нас здесь первая. Делаю протяжку, натягиваю очень хорошо, свободненько и буду обвязывать боковинки и заднюю часть ботиночка. 2, 3, 8 и вышла на вершину, 9. Чтобы не стягивала в уголке вот тут вот, я провяжу еще из одной петли еще один раз. И теперь уже перехожу на верх ботиночка. Все это я буду делать столбиками без накида. Посмотрите, как аккуратно. Я посчитаю еще раз, сколько петель приходится на боковинке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 петель. Провяжу вверх и сформирую с другой стороны также 9 петель. Я провяжу это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Обвязала два края и вверх и вытянула петельку небольшую. И вот с этой стороны у нас осталась тоже одна полупетля. Вот она. Подбираю эту петельку, провязываю вместе. И вот теперь я буду формировать дырочки для шнурков. Первые 2 петли столбик без накида. 1 и 2. 2 воздушные петли. Петлю пропускаю. Промежутки между петельками. 2 столбика без накида. 2 воздушные петли. Петлю пропускаю. Промежутки между петельками. 2 столбика без накида. 2 воздушные петли.
петлю пропускаю, и я вышла на вершину. Также обвяжу верх ботиночка. Этим я подниму его еще на один ряд выше. И посмотрите, в связи с тем, что я чередую лицевой и изнаночный, у меня рисунок полотна задней части пинетки не меняется. Я провяжу это самостоятельно. Сформирую с другой стороны 3 петельки. Не забуду, что у меня последние 2 петли столбик без накида, и покажу вам следующий этап работы. С другой стороны я сформировала также 3 дырочки для шнурка. Оставила опять вытянутую петлю. Нить не обрезаю. Мне нужно укрепить вот эти дырочки для шнурков, эти петельки, так как они еще очень слабые. При натяжении они могут порваться. У меня уже больше нету свободных петель, поэтому я буду использовать вот эту первую полупетлю, которую я уже использовала. Провязываю вместе, без петли подъема. Начинаю укреплять дырочки для шнурков, сформированные мной. Первые 2 петли столбик без накида, в арочку 2 столбика без накида, промежутки между петельками 2 столбика без накида и так далее. Все 3 дырочки для шнурка я сформировала, укрепила их, вышла на вершину, и вот посмотрите, как красиво получается. Во-первых, они уже очень такие закрепленные, укрепленные, можно сказать. При любом натяжении уже дырочки не порвутся. Я обвяжу с другой стороны до конца, вот до этой петли, до последней, покажу вам следующий этап работы. Укрепила петельки с 2 сторон, оставила вновь небольшую петлю и вновь разворачиваю вязание на изнаночную сторону. С этой стороны у меня тоже нет свободных петель, и буду использовать повторно полупетлю, последнюю, или с этой стороны она первая, для того, чтобы укрепить край или рант моего изделия, чтобы оно не растягивалось. Это еще больше укрепит дырочки для шнурков и не даст возможность растянуться изделию в процессе носки. Буду это делать с соединительными столбиками. Это будет с изнаночной стороны соединительные петли, а с лицевой стороны будут как будто стежки. Теперь обратим внимание на край. Соответственно, за счет наложения соединительного ряда край пинетки утолщается. Это позитив. Не растягивается. Это позитив. Значит, соответственно, дырочки для шнурков, как бы вы ни натягивали, они никогда не порвутся. Идеальный вариант для мастериц, которые работают без люверсов. Посмотрите, все края очень ровные, так как предварительно было обвязано все. Край боковинок был обвязан, стал ровным, и соответственно с этой стороны. Поэтому выглядит как в магазине. Я обвяжу до конца соединительными петлями этот край, отрежу нить, спрячу ее и покажу вам следующий этап работы. Изделие практически готово. Посмотрите, я обвязала со всех сторон, но у меня остались маленькие сначала виды работ. Это убрать вот это все. Для того, чтобы подготовить изделие к привязыванию подошвы, это будет намного сложнее вывернуть изделие. И плюс украшение пинетки. Отрезаю все эти ненужные хвостики. Все, что было в процессе вязания, не удалено. Проверяю все это, выворачиваю вновь. Вот это изнаночная сторона, поэтому вот эти остатки пряжи я не удаляю. Они будут прятаться, когда я буду привязывать вторую подошву плюс фетровую стелечку. Но пока этого еще я делать не буду, так как у меня еще вышивка впереди. Я это делаю тогда, когда изделие еще мягко, когда его легко держать в руках, когда я могу расположить изделие таким образом и согнуть, как мне удобно. Если уже привязана подошва, то это сделать намного сложнее. Я начинаю сначала с вот этой полоски. Я ее тоже шью, но можно ее связать крючком. Я начну с вышивки. А вы можете выбрать сами, как вам нравится. Сначала я укрепляю нить. Так как это мулине, это немножко другая пряжа, поэтому она расслаивается очень сильно. Но это не проблема, так как вязание приспособлено к вышивке. Оно имеет дырочки вот такие. И это очень здорово для вышивки. Очень хорошо. Буду делать вот такие стежки.
подушки. Прошью это самостоятельно и покажу, как я вышиваю крестики для людей, которые никогда этого не делали или не пробовали, как информацию. Прошила полоску. Посмотрите, как красиво уже смотрится этот контраст. Темной ниткой вообще дает, но все равно выглядит, что чего-то не хватает. И теперь приступаю к вышиванию крестика. Так как это крест, значит это будет крест-накрест. Вот так. Буду я это делать через интервал, через дырочку, чтобы у меня крестики были не прилеплены друг к другу. Они у меня с интервалом очень хорошо смотрятся. Это я пропускаю через дырочку. Одну пропускаю и через другую шью. И так далее. Вот так. Я это сделаю до конца самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Ну вот еще один этап работы готов. Выглядит вообще замечательно. Я добавила наверх тоже рисунок, но не на розовом, а на белом. Теперь у меня остается шнурок. Он у меня уже связан. На моем канале вы можете посмотреть вязание такого шнурка. У меня их два вида. Один полый, другой плоский. Мне нравится полый. Он кругленький, ну плоский говорит сам за себя. Замерю сразу для вас. 26, 52, 50, 51, 52 сантиметра. Теперь я буду устанавливать люверсы. Если у вас люверсов нету, то ничего страшного в этом нету. В связи с тем, что дырочки для шнурков очень хорошо закреплены, будет ничем не хуже выглядеть. А люверсы в данной ситуации только для красоты. Вставила люверс и смотрю, чтобы мне нигде ничего не мешало. Чтобы нигде не зацепилось, чтобы пряжа ровненько легла на нижнюю часть люверса. Выпуклой стороной буду прикладывать к выпуклой стороне, а плоской стороне буду прикладывать плоской стороной. Сильно нажимаю, так как люверс он имеет насечки, посмотрите, то он очень хорошо и легко раскладывается по вязанию. Я сделаю это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Люверсы вставила, еще красивее смотрится. Теперь перехожу к заключительной части моей работы. Это присоединение второй подошвы и наполнителя фетровой стельки. Соединяю ровненько и намечаю пятку. Вот таким образом. Если мастерицы, которые еще не с большим опытом, я советую вам в нескольких местах вот таким образом наметить маркерами. Буду это делать ниткой кремового цвета, для того, чтобы на подошве у меня было отображено три цвета. Темно-коричневый, розовый и белый. Буду это делать также соединительными петлями со стороны ботиночка. И очень свободно, для того, чтобы дать возможность двум подошвам, двум стелькам растянуться. Соответственно, подошва розового цвета никуда она не денется, цвет останется. А подошва кремового цвета, она увеличится в размере за счет соединительного ряда, соединительных петель. А вот получается со стороны подошвы вот эти вот красивые стежочки, они дополняют как раз подошву. И получается три цвета: кремовый, розовый и темно-коричневый. Я соединю полностью всю подошву и покажу, как я прячу вот эти остатки пряжи. Их должно быть два: начало и окончание. Перед тем, как закрывать полностью подошву, мне нужно еще вставить вкладыш. Вот этим я сейчас и буду заниматься. Я провязала после закругления. Это чисто ваш выбор. Вы можете сами выбрать, как вам удобно. И постараюсь распределить вкладыш таким образом, чтобы он нигде не завернулся. Чтобы он ровненько лег. Это трикотаж. Помогайте пальчиками, распределяйте. Вот таким образом. Теперь я буду продолжать привязывать две подошвы уже вместе с вкладышем. Это тоже несложно. Постепенно он станет на свое место, так как расстояние уменьшается, закрытие, и поэтому выбегать ему некуда, этому вкладышу. А поэтому с каждым стежком будет легче, легче и легче. Я провяжу это до конца и уже потом вам покажу, как я прячу остатки пряжи. Обвязала полностью подошву. Вот так расправляю, чтобы она ровненько была со всех сторон. Так как это трикотаж и еще новый, он еще не растянулся. Вот остались два у меня окончания: начало и окончание. Вывожу в одну сторону, вот так. Соединяю их вместе и вывожу их вновь в другую сторону, вот сюда. Отворачиваю заднюю часть и ищу точку, где у меня находятся остатки пряжи. Крючком вывожу вовнутрь. Между собой связываю, чтобы не распустились, чтобы петли не увеличились. Для страховки 2 раза.
и распределяю между фетровой стелькой и внутренней стелькой в разные стороны. Остатки отрезаю. Выворачиваю изделие, расправляю. Ставим шнурок. Я думаю, на моем канале вы его нашли, вязание. Если нет, то можно купить. Но это всегда сложно подобрать под цвет изделия, поэтому идеальный вариант, когда от начала до конца создать изделие своими руками. Это и намного приятней. Вот так заправляю. И вот она, пара готова. Очень красиво, очень симпатично смотрится. Дополнение на подошве тоже очень красивые линии. Я результатом своим довольна. Я думаю, что у вас точно такая же симпатичная пара ботиночек получилась. Желаю вам здоровья, мира. Дарите друзьям, товарищам. Вяжите в удовольствие для себя сами. Получайте от вязания удовольствие. До свидания, до следующих встреч.